А теперь, друзья, давайте разбираться, в чем же хорош кирпичный камин. Если вам нужна равномерная, длительная отдача тепла, то кирпичный камин идеально подойдет к решению данного вопроса. Он будет точно так же равномерно выделять тепло, даже когда не будут гореть дрова. И его длительность отдачи может составлять от 8 до 12 часов с учетом закладки дров. Поэтому в этом вопросе он наравне с теплоаккумулирующими печами-каминами может выступать в качестве отопителя. И самый здесь основной плюс, подчеркну, что это равномерная и непрерывная долгосрочная отдача тепла.